Мир вам! Продолжаем читать владыку Афанасия и его книгу «Открытое сердце церкви». О наркотиках. Проблема наркотиков уже не у дверей нашего дома, а внутри него. Это огромнейшая проблема. Они не только убивают человека физически, но главное, разрушают его душу. Проблема заключается не только в торговцах наркотиками, или дурной компании, или легкомыслии подросткового возраста. Она кроется глубже, в душе человека. Это онтологическая проблема. Молодежь, проходя через испытания и мучения, пытается найти смысл жизни. На собственном опыте, в своей семье, познав, что у жизни недоброе лицо, разочаровавшись во всех нас, утомленные, измученные и израненные той действительностью, в которой живут, они прибегают к наркотическим веществам как к единственному простому решению. Но если человек дошел до того, что впал в зависимость от этих веществ, значит, он испытал ад одиночества. Причина — недостаток общения, невозможность общения с другим человеком. А еще то, что в его жизни нет основных составляющих самого себя — отца, матери, братьев и сестер, семьи и Бога, Небесного Отца человека. Он не знает о Царстве Божьем, об этой великой действительности, перед которой ничто все наши трудности. Мы должны задаться вопросом, в чем истинная причина крушения этих детей? Надо задуматься, как нам смотреть на них. Может, они сами виноваты, что принимают наркотики? Человек не родится наркоманом. Но если и общество, и церковь, все без исключения терпят такое положение, которое приводит ребенка к наркотикам, или даже способствует этому, тогда мы скорее увидим в нем жертву, а вина будет на нас. Необходимо понять, что проблема наркотиков не в наркоманах, а в нас самих. Мы — то дерево, которое приносит эти плоды. Когда мы растим человека и разочаровываем его нашим безучастием, или же тем, как участвуем в его жизни, чего же мы ждем от него? Если мы разрушаем свой дом, свою семью, неудивительно, что конец трагичен. А нужно учиться строить ее, учиться говорить друг с другом и создавать домашнее тепло, преодолевать в браке себя, с тем, чтобы дети наши росли уравновешенными и полноценными, чтобы у них всегда было это великое утешение, отец и мать, объединенные любовью, благословенными семейными отношениями, каждодневными усилиями ради блага детей. Государство и общество постоянно пренебрегают человеком, вменяют в ничто все те устои и опоры, которые в молодости так необходимы каждому человеку, чтобы он окреп. Что же выйдет из этого всего? Очевидно, нигилизм. Молодой человек в ответ тоже всех вменяет в ничто, никому не оставляет места в своем внутреннем мире. Но как же ему встать на ноги? Как жить, не имея на что опереться? Итак, мы склоняем их к принятию наркотиков, потому что мы сделали все для того, чтобы лишить этих детей смысла жизни, оторвать от ее естественного течения, от отеческого предания, от их связи с Небесным Отцом, Богом. Преснопамятный старец Паисий говорил, что нужен сильнейший наркотик, чтобы прекратить принимать наркотики. И это Христос. Это опыт божественной литургии, опыт личной связи человека с Богом. Это встреча с Христом в собственном сердце. Этот опыт настолько велик, что все прежнее меркнет рядом с ним. Он как бы преисполняет человека, что уже в нем не остается пустоты для помойки и отравы. Бороться с наркотиками одними лозунгами — только еще сильнее ранить человека. Эта проблема болезненная и трудная. Как известно, нам отзывается всякое нарушение законов природы и естественного порядка вещей.
конечном счете природа мстит за себя человеку, так и с наркотиками. Это воздаяние родителям за то, что не сделано, что упущено всеми нами в отношении детей. Трагично, если мы пытаемся лечить симптомы, а не причины. Так мы сегодня пытаемся заживить раны, нанесенные наркотиками, не протестуя против того, что порождает их употребление. Будем же начеку. Обеспокоимся добрым беспокойством, как говорил старец Паисий. Вглядимся в себя, отдадим себя суду других. Послушаем наших детей, посмотрим, что происходит, чтобы не заблуждаться о самих себе. Начнем исправлять себя, это будет лучше для наших детей, потому что они плод того, как мы живем. Станем лечить себя, чтобы исправить наши отношения к собственным детям. Тогда мы сможем подготовить добрую почву, которая произведет добрые деревья, и они принесут нам добрые плоды. Итак, понятно, что нравоучение, общее соображение, научные доводы не убедят молодежь в необходимости держаться подальше от наркотиков, когда их действие уже испытано со всей силой на собственном опыте. Не думаю, чтобы так можно было на кого-нибудь повлиять. Необходимо что-то посильнее наркотиков, чтобы оторваться от них. Святой Иоанн Лестничник говорит: «Гаси любовь любовью». То есть любовь плотскую гаси любовью к Богу. Духовная жизнь не отказ от чувства, но его преображение. То есть нужно взять человека, как он есть, со всеми его страстями и преобразить его в свет Христов. Тогда перед ним ничто не может устоять. В церкви живет Христос, исцеляющий человека. Мы боремся не с какими-то порошками, не с чьей-то дурной привычкой, но за самого человека, чтобы он вкусил сладость свободы, для которой создан Богом. Людям не хватает Христа. Он — альфа и омега нашего существа. Дети, да и сами мы, бегут неведомо куда и так становятся рабами вещей. Но по сути нам всегда нужно только одно — наш Христос, наш мир, наша свобода. Молодежь ищет ее не на тех путях, но мы знаем из опыта, что когда эти ребята обретут мир, Христа, тогда они действительно найдут себя и осознают величие своего существования. Это наша общая ответственность, всех, старших по возрасту, быть настоящими, подлинными людьми, не такими, кто бросается лозунгами, но людьми слова, исполненными любви, преданными делу, молчанию, смирению, той истине, которой учит нас Евангелие и которую молодой человек ищет в каждом, с кем его сводит жизнь. Так молодые люди могут обрести опору и смысл своей жизни. Самое важное — это найти смысл жизни, и если находишь его, все остальное становится ненужным. Наркотики не только великая ложь, не только обман и ловушка, но и страшный плен. Апостол Павел замечательно говорит: «Кто кем побежден, тот тому и раб». То есть, какая страсть побеждает человека, та и порабощает его. Бог стал человеком, чтобы освободить нас от проклятия закона своей честной кровью. Но приходит великий диктатор, дьявол, наше «я», наше окружение, наши страсти, и снова обезглавливает нас и делает нас своими рабами.